Yamaha Arius ydp-142, и вот тут не нажимаются клавиши. Вот эти болтаются. Это болтается, это. Ну, не работает, соответственно. Вот эти клавиши не нажимаются. Тоже не нажимаются. Не нажимаются. Не нажимаются. Вот единственное, кто нажимается. Короче, не нажимаются клавиши в верхнем регистре, в нижнем регистре. И в центре тоже, в принципе, в середине, во второй октаве проблемы.